Причина трещания в двигателе со стороны коробки. Смотрим. Снял коробку и смотрим, что было. Слезала один болт. Второй болт выпрыгнул. Начала подлизывать вон третий болт. Этот на месте сидит живой. Этот чуть подвыдавило. Тот на месте сидит. Ну, короче, вот такая вот херобора, блин. Ну ладно, это хер с ним. Смотрим дальше на коробке. Побила ребра, ну ладно. Ребра жить будут, ничего страшного. Вот такая вот причина бывает трещания в двигателе мотоцикла Урал. Именно трещание, а не стук. Даже вон подлезала здесь на натяжителе, здесь на ребрах. Ну, короче, вот так вот, пацаны. Когда все протягивал, на месте стояло, все нормально было. Ну, крутил я его довольно-таки неплохо. 130, где-то километров 12 я на нем шел. Проехал. Вот. Поэтому, может быть, из-за такого крутящего момента. Ладно, все, всем пока. Давайте, если какие-то будут интересные видосики, выставляйте.